오늘 우리에게 주시는 말씀은 마태복음 9장 12절 13절 말씀입니다. Сегодня нам дано Слово Божье. Евангелие от Матфея, 9 глава, с 12 по 13 стих. Иисус же, услышав это, сказал им: «Нездоровые имеют нужду во враче, но больные. Пойдите, научитесь, что значит «милости хочу», а не жертвы. Ибо я пришел призвать не праведников, но грешников к покаянию». Аминь. 샬롬, 주님의 평화가 여러분 모두에 있기를 소망합니다. Шалом, да пребудет мир Божий со всеми вами. 여러분 혹시 숨은 그림 찾기를 좋아하십니까? Дорогие, вы любите находить спрятанные в картине изображения? 저는 이것을 매우 좋아합니다. Мне это очень нравится. 저는 숨겨져 있는 그림을 발견하기 위하여 그 그림을 거꾸로도 보고 멀리서도 보고 이리저리 돌려가면서 봅니다. Я смотрю на картину, держа ее вверх ногами, смотрю издалека, поворачиваю ее туда-сюда для того, чтобы найти скрытые изображения. 그러면서 하나하나 숨겨진 그림을 찾으면 매우 기분이 좋습니다. И если я нахожу скрытые изображения одно за другой, настроение мое поднимается. 우리가 성경을 묵상하는 것은 마치 숨겨져 있는 하나님의 나라를 찾는 것과 같습니다. Наше размышление над Библией подобно поиску сокровенного Царства Божьего. 성경 안에 기록된 하나님의 나라를 발견하고 그 하나님의 나라가 지금 나의 삶 속에도 있다는 것을 깨닫게 될 때 우리는 말할 수 없이 기쁘게 됩니다. Мы безумно радуемся, когда находим Царствие Божие, о котором сказано в Библии, осознавая, что Царство Божие пребывает сейчас и в моей жизни. 최근에 사사기의 말씀을 묵상하던 중 기드온의 고백을 보고 매우 혼란스러운 적이 있었습니다. Ранее, читая книгу Судей, я был очень смущен признанием Гедеона. 사사기 8장 22절 23절 말씀입니다. Книга Судей, 8 глава, с 22 по 23 стих. «И сказали израильтяне Гедеону: владей нами ты и сын твой, и сын сына твоего, ибо ты спас нас из рук мадианитян». Гедеон сказал им: «Ни я не буду владеть вами, ни мой сын не будет владеть вами. Господь да владеет вами». 하나님은 기드온을 통하여 미디안으로부터 이스라엘 백성을 구원하셨습니다. Бог избавил израильский народ от мадианитян через Гедеона. 하나님의 나라가 기드온을 통하여 나타난 것입니다. Царство Божье явилось через Гедеона. 그러자 이스라엘 사람들은 기드온에게 왕이 될 것을 부탁합니다. И тут же израильский народ попросил Гедеона, чтобы он стал их царем. 그래서 자신들을 다스려 줄 것을 부탁합니다. И они просили, чтобы он управлял ими. 그러자 기드온은 그 부탁을 거절합니다. Но Гедеон тут же отклоняет их просьбу. 왜냐하면 여호와 하나님이 직접 이스라엘을 다스리실 것을 알고 있었기 때문입니다. Потому что он знал, что Господь Бог сам лично будет править Израилем. 지금은 하나님이 기드온을 통하여 나타나셔서 이스라엘 백성을 구원하셨지만 나중에는 하나님이 다른 사람을 통하여 나타나실 수 있는 것이기 때문입니다. Потому что Бог явился через Гедеона и спас народ Израиля. Но после Бог может явиться через других людей. 여러분, 기드온은 하나님이 가장 작은 자를 통하여 하나님의 구원을 나타나게 하신다는 것을 알고 있었습니다. Дорогие, Гедеон знал, что Бог через самого наименьшего из людей совершает Божье спасение. 기드온의 가족은 므낫세 중에 가장 작은 가족이었습니다. Семья Гедеона была самой малочисленной среди колена Манассиина. 그리고 기드온은 그 가족 중에서도 가장 작은 자였습니다. А Гедеон был самым младшим в своей семье. 하나님은 가장 작은 자,
기도원을 통하여 하나님의 나라를 이스라엘 백성에게 임하게 하셨습니다. Через Гидеона, одного из самых наименьших из людей, Бог утвердил Царство Божье для народа израильского. 기도원은 언제든지 하나님이 가장 작은 자를 통하여 하나님의 나라가 임하게 한다는 것을 알고 있었습니다. Гидеон всегда знал, что Бог утверждает Царство Божье через одного из наименьших. 그런데 저는 이 기도원의 고백에 몹시 마음이 무거웠습니다. Однако я испытывал очень большую тяжесть в душе от такого признания Гидеона. 왜냐하면 당시 이스라엘 백성의 눈에는 하나님의 나라가 보이지 않았기 때문입니다. Потому что в то время израильский народ не видел перед собой Царства Божьего. 보이지 아니하시는 하나님이 자신들을 다스린다는 것을 믿지 못하고 있었기 때문입니다. Потому что они не могли поверить, что ими управляет невидимый Бог. 그래서 몹시 불안해하는 이스라엘 백성들의 모습이 마치 지금 우리의 모습이 아닌가 생각이 들었습니다. От этих мыслей я очень сильно встревожился и подумал, что образ израильского народа подобен нашему сегодняшнему образу. 오늘 말씀도 하나님의 나라가 임하였으나 그것을 알아보지 못하는 사람들의 이야기가 기록되어 있습니다. И в сегодняшнем слове записана история тех людей, которые не могли распознать о том, что Царство Божье утвердилось. 예수께서 이 땅에 오셔서 수많은 말씀을 하셨습니다. Иисус, придя на эту землю, проповедовал Слово Божье бесчисленное множество раз. 그런데 예수님이 말씀하신 그 모든 말씀의 주제는 하나님의 나라였습니다. Но темой всех провозглашенных проповедей Иисусом было о Царстве Божьем. 예수님은 처음 사역을 시작할 때부터 하나님의 나라에 관하여 말씀하셨습니다. С самого начала своего служения Иисус говорил о Царстве Божьем. 마가복음 1장 15절 말씀입니다. Слово Божье, Евангелие от Марка, 1 глава, 15 стих. «И говоря, что исполнилось время и приблизилось Царствие Божье, покайтесь и веруйте в Евангелие». 그리고 부활하신 후에도 제자들에게 하나님의 나라에 관하여 말씀하시고 하늘로 올라가셨습니다. И даже после того, как Иисус воскрес, Он сказал своим ученикам о Царстве Божьем и вознесся на небеса. 사도행전 1장 3절 말씀입니다. Слово Божье, Деяние, 1 глава, 3 стих. «Которым и явил себя живым по страдании своем, со многими верными доказательствами, в продолжении 40 дней, являясь им и говоря о Царстве Божьем». 이처럼 예수님은 자신을 통하여 하나님이 통치하시고 있다는 것을 말씀하셨습니다. Таким образом, Иисус сказал, что Бог управляет через Него. 예수님을 통하여 이미 하나님의 나라가 임하였다는 것을 말씀하셨습니다. И что Царствие Божие уже утвердилось через Иисуса. 그런데 많은 사람들이 예수님을 보고도 하나님의 나라를 보지 못하였습니다. Однако многие люди, даже после того, как видели Иисуса, не смогли увидеть Царствие Божье. 아니, 정확히 말씀드리면 하나님의 나라를 보고도 그것이 하나님의 나라라고 인정하지 못하였습니다. Нет, если сказать точно, даже увидев Царство Божье, они не признали его как Царствие Божье. 왜냐하면 예수님을 통하여 임한 하나님의 나라는 지극히 작은 자에게 나타났기 때문입니다. Потому что Царствие Божье, пришедшее через Иисуса, явилось самому наименьшему из людей. 오늘 말씀에도 세리와 죄인들이 나옵니다. В сегодняшнем слове говорится также о мытарях и грешниках. 이들은 유대인들에게는 매우 작은 자들이었습니다. В глазах иудеев они были самыми наименьшими из людей. 아무도 그들과 어울리지 않았고 결단코 저런 사람들에게 하나님의 나라가 임하지 않을 것이라고 생각하였습니다. Никто к ним не подходил, думая, что к таким людям никогда не придет Царствие Божье. 그런데 주님은 세리와 죄인들과 함께 식사를 하였습니다. Но Господь ел вместе с мытарями и грешниками.
그리고 하나님의 나라가 지극히 작은 자들에게 임하는 것임을 보여주셨습니다. И Он показал, что Царствие Божие утверждается в самом наименьшем из людей. 그러나 바리새인을 비롯한 많은 사람들은 세리와 죄인들과 함께 계신 예수님을 이해할 수 없었습니다. Однако фарисеи, в том числе и многие люди, не могли понять Иисуса, пребывающего вместе со сборщиками налогов и грешниками. 어떻게 하나님의 나라가 저렇게 작은 사람들의 것이 될 수 있는지 이해할 수 없었습니다. Они не могли понять, как Царствие Божие может принадлежать самому наименьшему из людей. 주님은 바리새인들에게 하나님의 뜻을 분명히 알려주십니다. Господь явно показал фарисеям, в чем состоит воля Божья. 다시 한번 마태복음 9장 13절 보겠습니다. Давайте еще раз посмотрим Евангелие от Матфея, 9 главу, 13 стих. «Пойдите, научитесь, что значит милости хочу, а не жертвы, ибо я пришел призвать не праведников, но грешников к покаянию». Аминь. 바로 긍휼이 하나님의 나라가 나타나는 길이라는 것입니다. Это значит, что проявление милосердия открывает путь в Царствие Божие. 여러분, 긍휼은 자격이 없는 사람에게 은혜를 주시는 하나님의 뜻입니다. Дорогие, милосердие – это воля Бога дать благодать тем, кто ее не заслуживает. 하나님은 긍휼을 통하여 가장 작은 자를 소중히 여기시고 하나님의 나라를 보여주셨습니다. Бог, благодаря своему милосердию, дорожит самыми наименьшими из людей и показывает им Царствие Божие. 우리가 만일 하나님의 나라를 보고자 한다면 긍휼을 통하여 나타나시는 하나님의 나라를 믿어야 합니다. Если мы хотим увидеть Царствие Божие, мы должны верить в Царствие Божие, которое утверждается через проявление милосердия. 내 자신이 무슨 자격이 있어서 하나님의 사랑을 받는 것이 아니라 아무런 자격이 없는데도 사랑하시는 하나님을 믿어야 합니다. Дело не в том, что я заслуживаю получить Божью любовь, а в том, что я верю в Бога, который любит меня, хотя у меня нет никаких на это заслуг. 또한 우리가 다른 사람을 사랑할 때 그 사람이 자격이 있든지 없든지 구분하지 않고 사랑할 수 있어야 합니다. Кроме того, когда мы любим другого человека, мы должны любить его независимо от того, заслуживает он этой любви или нет. 그래야 가장 작은 자에게 임하시는 하나님의 나라를 볼 수 있는 것입니다. Только тогда мы сможем увидеть Царствие Божие, которое утверждается в самом меньшем из людей. 안타깝게도 내 안에 있는 교만이 낮은 자에게 찾아오시는 하나님의 나라를 보지 못하게 합니다. К сожалению, гордыня внутри меня не позволяет мне увидеть грядущее Царствие Божие, которое утверждается на смиренных. 자신이 영적으로 보는 자인 줄 압니다. Такой человек считает самого себя духовно зрячим. 그래서 보지 못하는 자를 보게 하시는 하나님의 나라를 볼 수 없습니다. И поэтому такой человек не может увидеть Царствие Божие, которое позволено было увидеть тем, кто не видит. 자신이 영적으로 살아있는 자인 줄 압니다. Он считает себя духовно живым человеком. 죽은 자를 살리시는 하나님의 나라를 볼 수 없습니다. Но такой человек не может увидеть Царство Божие, которое воскрешает мертвых. 그래서 이미 하나님의 나라가 우리에게 임하였지만 우리는 우리에게 임한 하나님의 나라를 제대로 보지 못하고 살고 있습니다. И хотя Царство Божие уже утвердилось, однако мы не можем должным образом увидеть утвержденное в нас Царствие Божие. 나의 삶 속에 과연 하나님의 나라가 임하였을까 의심하면서 살아갑니다. Мы живем в сомнениях, думая так, неужели Царство Божие утвердилось в моей жизни? 여러분, 우리가 어떻게 하면 하나님의 나라를 볼 수 있을까요? Дорогие, как мы можем увидеть Царствие Божие?
우리가 어떻게 하면 우리 주 예수 그리스도를 통하여 나타나는 하나님의 나라를 볼 수 있을까요? Как мы можем увидеть Царство Божье, которое является через Господа нашего Иисуса Христа? 우리 교회 뒷마당에 있는 나무에 열매가 많이 열려 있습니다. На заднем дворе нашей церкви на деревьях много плодов. 그런데 그 열매는 위에서 보면 잎에 가려서 잘 보이지 않습니다. Но когда мы смотрим на плоды сверху, они незаметны, потому что листья заслоняют их. 허리를 숙여서 아래에서 쳐다보면 열매가 가득 열려 있는 것을 볼 수 있습니다. Но если вы наклонитесь и посмотрите снизу, то увидите, что на деревьях полно плодов. 이와 같이 우리가 하나님의 나라를 보려면 나의 마음을 겸손히 낮추어야 합니다. Подобно этому, если мы хотим увидеть Царствие Божье, мы должны смирить свои сердца. 지극히 작은 자를 향하여 임하시는 하나님의 나라를 찾아야 합니다. Мы должны искать Царство Божьего, которое нисходит к самому наименьшему из нас. 먼저 내 자신이 지극히 작은 자임을 고백하십시오. Прежде всего, исповедуйтесь, что я сам являюсь самым наименьшим из людей. 그리고 나의 주변에 지극히 작은 자와 아무런 자격이 없는 자에게 은혜를 베푸십시오. И проявите милость самому наименьшему из вас, к тому, кто не заслуживает ее. 그러면 우리 주 예수 그리스도를 통하여 나타나는 하나님의 나라를 볼 수 있습니다. Тогда мы сможем увидеть Царство Божье, явленное нам через Господа нашего Иисуса Христа. 바라기는 항상 하나님의 나라를 구하며 살아가는 우리 모두가 되기를 소망합니다. Надеюсь, что все мы всегда будем жить, прежде всего, ища Царства Божьего. 기도하시겠습니다. Давайте помолимся.